На першому автомобільному для тих, хто не очікує від автомобілів народного сегменту ніяких сюрпризів, наш герой стане справжнім відкриттям. Новий шевроле Авео сьогодні у програмі Модельний ряд. І найближчі 24 хвилини ми відкриємо його для вас з абсолютно несподіваної сторони. Наш сегодняшний подопытный – это один из тех немногих экземпляров, которые можно встретить практически в любом уголке земного шара. Полез он однажды за яблоками на грушу, тут его дыней накрыло. О боже! Прямо в едальник! Ще років 20 тому жити добре або принаймні краще, ніж сусід, вважалося як мінімум поганим тоном. Ну якщо ваш сусід їздив на тролейбусі, а ви вже на автомобілі, тоді дружбі вже точно не бувати. Однак за 20 років світ промудрився перекинутися з ніг на голову. Тепер їздити на автомобілі стало нормою. Більш того, автомобіль повинен бути кращим, аніж у сусіда, принаймні у нас. В Україні. І, хоча досі сегмент народних улюбленців зазвичай викликав доволі упереджене ставлення, адже кому з нас не доводилося чути, краще вже я буду їздити на метро ніж на цьому. З появою на ринку нового Авео, ці люди напевно вже двічі прикусили собі язика. Навряд чи всі зміни, що відбулися з Авео, були зроблені саме для українців, але компанія Шевроле поцілила точно в яблучко, видавши саме те, що потрібно нам. Видовища. Тож, якщо попереднє покоління побувало в мультяшних віртуальних перипетіях трансформерів, нинішній герой, щоб підкреслити свій відверто молодий характер, набрався сміливості взяти участь в екстремальних пригодах. Цілком реально. Ось так. Або так. Або навіть так. Авео захоплював дух майбутніх власників. Деяких особливо креативних. Він надихнув навіть на створення ось такої альтернативної музики. Однак ще одним польотом польотом душі, відзначилися інженери, які створили спецверсію. РС Спортивними модифікаціями маленьких гарячих хетчів вже нікого не здивувати. Ми бачили заряджену фієсту, коло, кліо та багатьох інших. Але все ж жодна з них для нас, для українців, не була настільки рідною, настільки доступною та настільки передбачуваною. Привіт, обід! Зачекайте на мене. Чи всі я, я сходили мене, до побіпи. вітру? Я лечу. <свист> О Боже! Прямо в їдальник! Звичайно, все, що ми тільки що побачили, це промокомпанія, яка покликана кардинально поміняти відношення до Авео. До речі, саме з цією метою Авео навіть змінив собі ім'я на деяких ринках. Тепер хтось називає його Сонік, хтось Голден Баріною. Однак для нас його назва лунає незмінною Авео. Варто зазначити, що новий старий знайомий продається на українському ринку в двох варіантах кузова: хеч для індивідуалістів, які віддають перевагу більш динамічному образу, і седан для більш стриманих та практичних водіїв. Під його капотом бензиновий мотор на 1,6 літра, який видає 115 коней. Працює він або з п'ятиступінчастою механікою, або з автоматом на шість передач для нового Aveo взяли платформу GM Gamma 2. Потребители ее хорошо знают по другим моделям, в основном Opel. Это Opel Corsa нового поколения, Opel Meriva, а также будущие небольшие кроссоверы – это Opel Mokka и Chevrolet Tracker. Соответственно, с новой платформой изменилась и ходовая часть, и подвеска. Передняя Макферсон осталась без изменений, сзади идет балка с кручением и с дополнительными амортизаторами, которые улучшили задние ходовые качество автомобиля. Может быть, автомобиль стал немного жестче, но зато он более четко выполняет ту траекторию дороги, которую должен выполнить. Что касается двигателя, то в Украине представлен вариант 1.6 бензин, 115 лошадиных сил. Это хорошо знакомый двигатель по модели Opel Astra H Classic вот, хорошие, неприхотливые, но в то же время тяговитые, адаптированные под украинские реалии и под не совсем хорошее качество топлива у нас в Украине. Агрегатируется этот двигатель с двумя коробками передач. Пятиступенчатая механика или же шестиступенчатый автомат. В принципе, в таком классе это довольно редко встречается. В основном это четыре ступени. Здесь это новый автомат. Он тоже перекочевал от Opel. Эти коробки мы видели на таких автомобилях, как Opel Corsa, Opel Meriva. Автоматическую коробку мы видели на модели Chevrolet Cross, соответственно, и на Opel Astra. Для нового Chevrolet Aveo используется новая улучшенная сталь, где повышена жесткость накручения, также усиленные балки, которые используются в передних дверях, вот, под днищем автомобиля и другие силовые элементы, что в совокупности с измененным дизайном интерьера да, и передка э, дало возможность автомобилю заработать максимальные 5 звезд в рейтинге Евронкап. Э, по сравнению с предыдущим поколением, где было получено всего лишь полторы звезды, это явный прогресс. А мало того, новая Авиа, он стал самым безопасным автомобилем, опять-таки по версии Евронкап, э, в сегменте компактных машин. Fusion – поєднання непоєднуваного саме цей стиль зараз знаходиться у тренді у фешн-індустрії, в кулінарії, так і в автомобільному дизайні. Що із чим буде поєднувати Дмитро Новіков, щоб представити нам нову версію Chevrolet Aveo – Дивіться далі. Дмитро Новіков, випускник італійської школи дизайну, багаторазовий переможець міжнародних конкурсів, опус Award, Martini мартіні Collection та бомбардір транспортейшн. вопреки задумке авторов и маркетологов, и дизайнеров, и инженеров, Совершенно по-разному воспринимается в разных регионах мира. Если в Америке э, в рекламе эту машину позиционируют как маленький дешевый спорткар, то в Украине у нас ее воспринимают как утилитарную машину народного формата. А в Chevrolet aveo до да более знакомый автомобиль каждому из нас. Если такого нет у самого или у друзей, то мы обязательно катались как минимум в такси или. Хто з нас или чи... В общем, всю ту машину ми знаємо до винтика. І нове покоління, я думаю, теж не роз ні нас ні в популярності, ні в восприятии Перше покоління Авео вийшло з під пера італійських дизайнерів. Рестайлінгом та інноваціями наступника займався вже корейський підрозділ GM. Відтоді усі маленькі моделі концерну знаходяться під опікою саме корейських творців. Тож нова ера американського дизайну компанії, яка відображена у кадилаці, лінкольні та й народному шевроле, ототожнюється саме з вихідцями з Кореї. Машини з крістом на радіаторі. больше не, не имеют такую безликость, как в прошлом десятилетии. Они стали харизматичны, яркие заметны. И эти отдельно стоящие фары в открытых глазницах, которые часто сравнивают с Альфа Romeo, с, я не знаю, какими-то европейскими марками, в основном из прошлого, ближайшего. Это и есть та, та, определенная неповторимость. Все концепты, которые мы видели за последние несколько лет, говорят об агрессивной спортивности, которая присутствует во всех моделях марки, начиная от полноразмерных пикапов, которые, в которых, в принципе, слово спорт чуждо или агрессия, они перевозят грузы и это сугубо утилитарные машины, но и, и они обзавелись острыми гранями и какими-то отточенными фарами, взгляд которых больше агрессивен, чем утилитарен. Но, естественно, вся эта ну, как бы мода внутри одной марки начинается с небольших автомобилей. С тех пор, как General Motors несколько лет назад открыл в Северной Корее, а именно в Сеуле. Новый дизайн-центр, э, оснащенный по последнему слову техники и инженерии. Э, там работает э, около 30 дизайнеров, которые отвечают за стиль малого сегмента э, Chevrolet, к примеру, и концерна General Motors. Мы наблюдаем яркие премьеры, э, такие как Chevrolet Spark э, или э, Aveo. Это машина явно молодежная те натянутые грани, боковины и вот прищуры, все эти микропластика которые, и пропорции, которые присущи Авео, они э, явно говорят э, о том, что машина молодежная. Последний выстрел контрольный делает э, в понимании этих процессов интерьер. Ну, я, например, с удовольствием наблюдаю, мотодизайн внутри автомобиля. Щиток приборов сделан в стиле супербайков. У нас э, новое авио встретили как бы в народе э, очень противоречиво. Одни более взрослые потенциальные покупатели это, этого автомобиля встречают его ну не то чтобы в штыки, но с таким знаком вопроса на лице. Другие, э, помоложе, говорят, о, круто, это харизматичная машина, особенно когда садятся в салон. Третьи же есть люди, которые нейтрально относятся к автомобилям и к его дизайну в том числе, но авиа не оставляет, новое поколение не оставляет равнодушными. Никого из вот, трех перечисленных категорий, потому что э, харизму ее не скроешь. То, что я хочу вам предложить, это такой, возможно, слишком смелый эксперимент. Но узнав о том, как рекламировать эту машину в Америке, мне пришла идея объединить э, Chevrolet Camaro, э, с которым сравнивают эту машину, и Chevrolet Aveo в некий симбиоз. Глядя на наши изменения, хочется рассказать, они идут про По Полез он однажды за яблоками на грушу, тут его дыней и накрыла. Мы скрестили два автомобиля, которые близки по духу, но, конечно, очень разные по размеру и цене. В Северной Америке существует версия э, Chevrolet Aveo, э, называется RS, и она отличается от обычной серийной только некими побрякушками и какими-то шильдиками, которые кардинально не меняют характер автомобиля. А мне кажется, что имеет право на жизнь горячая версия Chevrolet Aveo, которая будет кардинально отличаться и усиливать характер спортсмена этого маленького автомобиля. Не знаю, у кого як, але особисто у мене зовнішність новоствореного малюка від шевроле викликає досить дивні почуття, начебто, по всім канонам і правилам, народний автомобіль має володіти спокійним, стриманим характером. Однак його погляд говорить зовсім про інше. Мені здається, що це погляд бойового шаленого ховрашка, який точно збирається зірвати власне бігове колесо з осі. Чи так це є насправді? І яким дійсно володіє характером новий шевроле Авео» – Далі Олег Василевський. Олег Василевський головний редактор Автобілд. Член журі від України конкурсів Золоте кермо, АвтоБест та Двигун року. Наш сьогоднішній подобит це один із тих немногих екземплярів, котрий можна зустріти практически в будь-якому уголці земного шара. Нове Авіа. Именно ставка сделана на новый, чтобы наши покупатели знали, что это действительно не рестайлинг. Это совершенно новый автомобиль, хотя Авео как таковой у нас уже не продается. У него все новое, в том числе и цена. В цене он дороже, чем более крупный Лацетти. Это очень амбициозный шаг со стороны Chevrolet, и Chevrolet рассчитывает, что это будет самый массовый автомобиль в ее модельном ряду. Мы возьмем на себя смелость расследовать, заслуживает ли новая авиа, возложенных на него есть надежда. Aveo больше не бюджетный седан. Это понятно не только по цене. Достаточно сесть сюда и понять, что это автомобиль, который стремится быть одним из лучших в классе. Конечно, есть у меня замечания к пластику, деталировке, вот все, что дальше руля. И сам пластик местами выглядит немножко хрупким. Но вот эти хромированные окантовочки, вот эта кожа, то, как весело это все выглядит, наводит на очень приятные мысли о том, что здесь не просто экономили, здесь хотели сделать достойно. Если с подгонкой материалов, может быть, не все получилось, то базовые ценности на высоте. Например, расстояние до потолка. Посмотрите. Я делаю очень редко, приподнимаю себя Здесь расстояние даже пугает. Либо сиденье Емное, хорошей поддержкой. Можно в городе, можно ехать долго расслабившись в дальней дороге. Или количество кармашков. Раз, два, три, четыре. Для мелочи, для подстаканников, для телефона. Бардачка два. Оба маленькие, но зачастую не объем же важен, а количество. Из современного здесь, ну, пожалуй, только Bluetooth для телефона. И вот там USB для флешки. Зато в перечне Bluetooth очень интересная компания зарегистрировалась. До меня, судя по списку устройств, на нем ездил iPhone 4 и, внимание, Vertu. Хорошая компания. Ныне самое вызначение бюджетный автомобиль декларует новые стандарты. У найскромнішій версії LT АВО пропоную власнику фронтальні подушки безпеки водія і пасажира, ABS та EBD, центральний замок з дистанційним управлінням, систему ізофікс, кондиціонер, регульовану рульову колонку з гідропідсилювачем, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, cd mp 3 програвач з управлінням на кермі та опцію Проведи мене додому. У топовій версії LTZ, крім усього перерахованого вище, входять бічні подушки і шторки безпеки, протитуманні фари, круїз-контроль, система допомоги при парковці, додаткові роз'єми для підключення зовнішніх пристроїв USB та AUX, функція hands-free з клавішами управління телефоном та музикою на кермі, задні електросклопідйомники, датчик світла, бортовий комп'ютер, підігрів передніх сидінь, додаткові повітроводи для обігріву ніг задніх пасажирів та навіть. ящик для сберегания речей под передним пассажирским сиденьем. Делать такой автомобиль, который бы подошел для глобальных рынков по всему глобусу, это всегда было сверхзадачей. То есть автомобиль должен быть где-то золотой серединой. Не вальяжно комфортный и не агрессивно спортивный. Где-то по центру. Вот он должен обладать такой толерантностью. Вот эта толерантность, она и заложена в саму основу авиа. Едет он, я бы сказал, очень аккуратно. Аккуратно с точки зрения, с одной стороны, комфортности. То есть шины аккуратно перекатываются через каждую неровность. Шины аккуратно черпают все свое сцепление в поворотах, не наделяя автомобиль ни спортивностью с одной стороны, ни мешковатой валкостью с другой. Но самое приятное, это уровень шума, который остается где-то там, в подполье. Шины там себе воюют с асфальтом, но пассажиры этого не слышат. Вот это первое, что поражает тех людей, кто пересел, например, со старого авиа сюда. Вот понятие глобальная платформа здесь чувствуется сразу. Вот это рафинирование во всем. Шумоизоляции, как работают приборы, как вы ощущаете автомобиль всеми точками своего тела. Это и есть общая глобальная платформа, на которой построено уже очень много весьма неплохих автомобилей. Возьмем ту же Meriv, возьмем тот же Opel Mokka, тот же Trailblazer, ту же Corsu новую. А ведь Aveo был первым, кто примерил на себя вот этот корсет, на которого потом вешают все новые платья. Я с этим мотором даже не жалею о том, что к нам не поставляются более слабые двигатели, потому что они шумные. Вот 1.6 в этой версии – это самый комфортный с точки зрения шумности агрегат для авиа. Очень тяговитый, приятно мощный. Мне очень нравится этот двигатель. Вот я про него могу сказать то, что я редко говорю. Он обладает очень высокой культурой хода, если вы понимаете, что это означает. Это и отдача мощности, это тяговитость, это отзывчивость, это шумы и это вибрации. Здесь очень современный мотор с точки зрения технологий, но здесь нет ничего, чтобы помогало экономить. Например, старт-стоп система стоит только на дизеле, который к нам не поставляется. И это стыдно должно быть, что врали за то, что великолепный 1.3 дизельный двигатель сюда не едет, к нам в страну. Хотя он шумный. Вот за это я бы его не выбрал. В городе вы можете обходиться даже меньше паспортных 9 литров, как это заявлено производителем, а вот на трассе, несмотря на то, что автомобиль равно подходит и для города, он легкий в управлении, и для загородной езды, потому что он тихий, не напрягающий, у него хорошее кресло, хорошая вместимость, добиться даже 6 литров на трассе мне не удается. А все потому, что мы едем на пятой передаче. У нас 95 км в час и уже целых 3000 оборотов. Шестая передача сюда очень просит. И это странно, потому что автоматическая коробка передач, которая стоит определенных денег, хотя не очень больших, честно говоря, между нами, имеет на целую ступень больше. 6 ступеней. Очень современный агрегат в сравнении с этой пятиступенчатой механикой. Хотя расходует все равно больше. Вот недавно мы делали инструментальный тест в сравнении с его прямым российским конкурентом которую делает Volkswagen на своем заводе в Калуге. И вот Пола просто провалился на его фоне. У Авиа очень хорошие тормоза. Разница в дистанции со 100 км в час составила целых 6 метров. Иногда это обозначает очень тяжелое увечья для водителей и пассажиров. И вот эти тормоза, сочетание с этими шинами, настройка систем АБС, систем перераспределения тормозной энергии сзади, вперед и назад, Говорит опять же о том, что под нами очень-очень современная платформа, которая еще долгие годы будет делать эту машину, если не лидером, то очень современным автомобилем в своем классе. Но сказать, что этот автомобиль везде все выполняет на отлично, нельзя. Все-таки Opel, все Opel оставляет за собой право делать автомобиль лучше под своей маркой и поэтому, кстати, и дороже. Наприклад, органи управління. Ви хорошо чувствуєте педалі тормоза. Вам потрібно ловити, правда, сцеплення в самом верху. Коробка передач легка. Но в цілому ви чувствуєте, що фінальної доводки, из него, із хорошиста, нет. Безперечно, піднявши якісну планку, виробники були змушені підняти і кількісну. Саме ту, яка визначає суму на ціннику нового АВЕО. Відтепер ця цифра не опуститься нижче 128 тисяч гривень, хоча й не буде вищою ніж 145. Однак, незважаючи на подібний ціновий стрибок, він і сьогодні залишається цікавою пропозицією по відношенню до новостворених конкурентів. Зустрівши новий Авео по одежі, може скластися враження, що це всього навсього модний аксесуар для автолюбителя-початківця. Однак, поспілкувавшись з ним трохи на дозвіллі, розумієш, що народний улюбленець це саме той титул, який заслуговує і це покоління Авео. А з вами був модельний ряд. Бережіть себе і не намагайтеся обігнати власного ангела охоронця. Обов'язково побачимось наступного тижня.